السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. आज अल्लाह ताला के फजल से Бисмиллахир-рахманир-рахим. Хазур говорит: по милости Всевышнего Аллаха, сегодня начинается ежегодное собрание организации Ансаруллах, членов общины от 40 лет и старше, Ахмадийской мусульманской общины Великобритании. И в связи с этим я хочу обратить внимание ансаров, помощников Аллаха, на одну очень важную и основную вещь, которая является намаз. Намаз является обязательным для каждого верующего человека. Но после 40 лет, когда человек все больше и больше начинает ощущать и думать о том, что каждый день, который наступает в его жизни, сокращает его жизнь на один день. И в этом состоянии человек должен больше обращать внимание на свои поклонения и богослужения. И он должен думать о том, что время, когда я буду стоять пред Аллахом, очень быстро приближается, и там мне предстоит отвечать за свои поступки. Так что в этом состоянии каждый верующий, который верит в судный день, должен больше беспокоиться о том времени, когда он предстанет пред Аллахом, чтобы он предстал перед Ним, прожив свою жизнь, выполняя свои обязанности по отношению к Аллаху и по отношению к людям, и прилагал для этого все свои усилия. Когда Всевышний Аллах обращает внимание человека на совершение намаза, то вместе с этим Он обращает его внимание на то, чтобы намаз совершался регулярно и коллективно. В повелениях Всевышнего Аллаха говорится о выстаивании молитв, и выстаивание молитв означает совершение их регулярно и коллективно. Но можно видеть, и организация ансаров может узнать об этом из своих отчетов, что несмотря на то, что они достигли зрелого возраста, они все еще не обращают внимания на совершение молитв должным образом. Так что Ансаруллах должны больше всего обращать на это внимание. И каждый член организации Ансаруллах должен иметь привычку совершать коллективную молитву.
Каждый из них должен сам проанализировать себя и должен стараться регулярно совершать молитвы. За исключением тех, кто болен или является инвалидом, они должны прилагать усилия, чтобы не пропускать коллективную молитву. Если поблизости нет мечети или молельного центра, то несколько людей, живущих в этом районе, могут собираться и в одном из домов и совершать коллективный намаз. А если это невозможно, то члены каждой семьи могут совершать коллективный намаз, и таким образом дети и молодежь будут знать о важности совершения коллективной молитвы. Так что ансаруллах могут стать истинными помощниками Аллаха только в том случае, если они будут устанавливать религию и будут поступать согласно повелениям религий, и будут играть в этом свою роль, чтобы другие поступали так же. Если они не выполняют цели создания человека, то есть поклонения Аллаху, и не делают так, чтобы другие, за которых они являются ответственными, совершали молитвы, или не прилагают усилий, чтобы они их прилагали и не показывают своих личных примеров, то они только носят имя ансаров, помощников Аллаха, но не являются ими. Сегодня нет войн посредством луков и стрел, и нет потребности в помощниках для участия в них. Хазрат обетованный Мессия мир ему изрек: «Нашим оружием для того, чтобы мы одержали верх, являются наши молитвы». Так что для того, чтобы вы стали помощниками Аллаха, надо использовать это оружие. И для этого важно, чтобы это оружие использовали так, как нас учит Всевышний Аллах. И когда мы будем делать так, то только в этом случае мы будем выполнять условия обета верности Хазрату обетованному Мессии мир ему. В ином случае, как неоднократно говорил Хазрат обетованный Мессия мир ему, если вы не хотите повиноваться мне и не хотите производить в себе чистое духовное преобразование и не хотите совершать молитвы должным образом, то нет никакой пользы в принесении мне баята, обета верности. Так что каждый член организации Ансаруллах должен анализировать себя, до какой степени он регулярно совершает свои молитвы и какой пример он показывает своим детям и в каком состоянии и на каком уровне находятся их молитвы. Не совершают ли они только обязательные молитвы, и не совершают ли они их только подобно избавлению от тяжелого бремени? Или они совершают молитвы ради довольства Всевышнего Аллаха? Хазрат обетованный Мессия мир ему многократно разными способами в разное время и разных местах рассказывал о важности намаза и его обязательности, мудрости и способе его совершения, его цели и философии совершения молитвы в разное время. Сейчас я представлю вашему вниманию некоторые наставления Хазрата обетованного Мессии мир ему. Относительно того, что молитву надо совершать регулярно и выполняя все ее условия, Хазрат обетованный Мессия мир ему в одном месте изрек: регулярно совершайте намаз. Некоторые люди совершают только один намаз в день. Им следует помнить, что пропуск намаза не прощается. Он не был прощен даже пророком. В одном из хадисов повествуется о том, как святого пророка, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, посетила группа людей. Они попросили разрешения освободить их от намаза. И святой пророк, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, сказал им: религия, в которой отсутствует действие, не является истинной религией. Помните об этом и действуйте согласно повелениям Всевышнего Аллаха. Всевышний Аллах изрекает, что одним из его знамений является то,
что небо и земля существуют благодаря Его повелению. Иногда люди, природа которых склоняется к материализму, утверждают, что необходимо действовать согласно материалистической идеологии. Ибо если мы не будем поступать согласно правилам сохранения здоровья, то какую пользу мы сумеем обрести от богобоязненности и чистоты? Да будет ясно, что одним из знамений Всевышнего Аллаха является то, что иногда не помогают и становятся бесполезными лекарства. Не могут помочь и средства для сохранения здоровья. Не могут помочь лекарства и опытные врачи. И напротив, иногда, казалось бы, безвыходной ситуации, по повелению Всевышнего Аллаха, вместо тягот приходит облегчение. Так что для этого очень важно иметь связь со Всевышним Аллахом, и наилучшим средством для этого является поклонение Ему. И наилучшим поклонением Ему является намаз. Затем, давая разъяснение об истинности, важности, положении в намазе и каким образом намаз необходим человеку, Хазрат обетованный Мессия мир ему в одном месте изрек, что такое намаз. Это особая мольба, однако многие люди считают ее налогом, подобным налогу правителя. Но эти глупцы не знают, что Всевышний Аллах не нуждается в таких вещах, Он самодостаточен, и по этой причине Он не нуждается в том, чтобы человек был занят Его поминанием и восхвалением. Но в этом есть польза для самого человека, дабы он достиг своей цели посредством этого пути. Наблюдая за этим, я пребываю в печали от того, что сегодня у многих людей отсутствует любовь к богослужению, богобоязненности и честности. Причина этого заключается в ядовитом влиянии обычаев и традиций. Поэтому охлаждается любовь ко Всевышнему Аллаху и не обретается то наслаждение, которое должно было быть обретено во время богослужения. В мире нет такой вещи, в которую Всевышний Аллах не вложил бы наслаждение ею. Тому, кто не обретает наслаждений в богослужении, подобно тому, как больной не чувствует наслаждения, употребляя хорошую пищу, следует беспокоиться о своей болезни. Поскольку, как я уже сказал, в мире нет ни одной вещи, в которую бы он не вложил наслаждение. Какая причина заключается в том, что он не вложил наслаждение в богослужение, если он создал человека именно ради этой цели? Наслаждение и радость существуют, однако вопрос в том, существует ли тот, кто желает обрести это наслаждение. Всевышний Аллах изрекает: «И не сотворил я джиннов и людей, иначе как для того, чтобы они поклонялись мне». Если человек был сотворен с целью поклонения Богу, то ему было бы необходимо вложить множество наслаждений и радость в богослужение. Мы можем это понять из своих ежедневных наблюдений и личного опыта. Например, разве нет наслаждений и радости в хлебе и других продуктах питания, которые были созданы ради людей? Разве человек не обретает наслаждение благодаря ним? Разве у него во рту отсутствует язык, чувствующий вкус? Разве человек не наслаждается, наблюдая за прекрасным животным, растительным и неорганическим миром? Разве его слух не наслаждается, слушая прекрасный голос? Какие еще можно привести доказательства ради подтверждения того, что наслаждение существует? Всевышний Аллах изрекает, что Он создал мужчину и женщину в паре и сотворил любовь мужчины к женщине. В этом не было никакого принуждения, ими движет только наслаждение. Если бы целью было только воспроизведение потомства и занятие любовью, то тогда цель не была бы достигнута полностью. Совесть не позволила бы мужчине и женщине, даже будучи нагими, приблизиться друг к другу. Однако в этом процессе главную роль играет получение наслаждения.
некоторые из тех, кто очень ценит такое наслаждение, даже не обращают никакого внимания на обретение потомства. Ими движет только получение наслаждения. В основе всего этого процесса лежит рождение человека. По этой причине Бог создал связь между мужчиной и женщиной и дополнительно вложил наслаждение в эту связь. Но для большинства глупцов это дополнительное наслаждение стало главной целью. Также вам следует хорошо запомнить, что богослужение не является каким-то бременем или налогом. В нем сосредоточено то наслаждение и радость, которые превыше всех наслаждений и радостей этого мира. Это подобно тому больному человеку, который не способен обрести наслаждение, употребляя даже самую лучшую пищу. Также несчастлив тот, кто не обретает наслаждение в богослужении. Так что неполучение наслаждения в намазе является результатом духовной слабости, невнимательности к намазу, и в результате этого становится лишенным милости Всевышнего Аллаха. Так что те из нас, которые являются такими, должны беспокоиться об этом. Затем, давая наставление о том, какой является истинная молитва и какой она должна быть, Хазрат обетованный Мессия мир ему изрек: хорошо запомните, что молитва является тем, что улучшает мирскую жизнь и веру. Но большинство людей совершает такой намаз, который становится для них проклятием. То есть прокляты те молящиеся, которые лишены истинного понимания смысла намаза. Молитва является тем, что оберегает человека от всех пороков и дерзостей. Совершение такого вида намаза не в силах человека без помощи и поддержки Всевышнего Аллаха. И до тех пор, пока человек постоянно не молится об этом, чтобы достичь такого уровня намаза, он не может обрести такого состояния и высокого уровня духовности. Для совершения такого намаза и для получения такого статуса, в котором человек оберегается от всех грехов, требуется прилагать усилия, и человек нуждается в милости Всевышнего Аллаха. И для обретения милости Всевышнего Аллаха требуется обретение высокого уровня духовности и богобоязненности. Хазрат обетованный Мессия мир ему продолжает: так что следует, чтобы ваши дни и ночи и все ваше время всегда было наполнено обращением с мольбами к Аллаху. Так что для обретения наслаждения и удовольствия в намазе надо стараться обрести милость Всевышнего Аллаха, и для обретения милости Всевышнего Аллаха надо поклоняться Ему и все время поминать Его и просить у Него обретения богобоязненности. Когда человек создает в себе такое состояние, тогда он получает наслаждение в намазе. Затем, говоря о том, почему человек не получает наслаждения в намазе и как можно этого достичь, Хазрат обетованный Мессия мир ему изрекает: одним словом, я вижу, что люди пренебрегают молитвами и проявляют лень лишь по той причине, что они не знают о той радости и о том наслаждении, которые Всевышний Аллах вложил в молитву. В этом и заключается самая большая причина. Большую лень и пренебрежение проявляют в городах и селах. Они не поклоняются своему истинному Господу в любви и усердии на все 100%. Возникает вопрос, почему? Они не ощущали этого наслаждения и никогда его не вкушали. В других религиях нет таких повелений. Обычно, занимаясь своими делами, они не желают слушать того, кто, провозглашая азан, призывает на молитву. В действительности их сердца чувствуют от этого только боль. Эти люди достойны сожаления.
Здесь есть люди, торговые лавки которых расположены под мечетью, но они никогда не посещают мечеть. Одним словом, я желаю сообщить вам, что нам следует с болью и страстью возносить мольбы о том, чтобы Бог одарил нас тем наслаждением, которое существует в различных плодах и других вещах, дабы Он помог нам вкусить их и обрести наслаждение в молитве и богослужении. В нашей памяти навсегда останется то, что мы вкусим. Обратите внимание, если некий человек взирает с радостью на красоту, он всегда прекрасно помнит о ней. Если он видит что-либо уродливое и неодобряемое, то все его состояние выражает это физически. Однако, если он не имеет к этому никакого отношения, то он ничего не запоминает. Те, кто не молится, считают молитву налогом или штрафом. Они считают бесполезным и неправильным ради утреннего намаза оставлять свой сладкий сон и совершать омовение в холодную погоду. Дело в том, что они пребывают в состоянии полного цинизма, и поэтому они не способны понять это. Они не ведают о той радости и о том наслаждении, которые сосредоточены в молитве. Поэтому как они могут обрести наслаждение в молитве? По моим наблюдениям, алкоголик и наркоман пьет чашу за чашей, если не получает удовольствия. Он делает это до тех пор, пока не приходит в состояние опьянения. Благоразумный и святой человек обретает пользу благодаря этому примеру, и затем он начинает проявлять постоянство в молитве до тех пор, пока не обретет радость и наслаждение, подобно алкоголику, который имеет в своем уме цель обрести наслаждение. Точно так же и в его уме, то есть в уме молящегося, должна быть сосредоточена цель обретения наслаждения в молитве, и ради этого он должен использовать все свои силы. Затем он должен с искренностью и страстью возносить мольбы, подобно беспокойству и боли наркомана, дабы обрести это наслаждение. Поистине я говорю правду, что он непременно обретет наслаждение. Затем, молясь, вам следует обратить внимание на ту пользу, которая сосредоточена в молитве и в добрых деяниях. Воистину, добрые дела удаляют дела дурные. Одним словом, вам следует возносить мольбы, сосредоточив наслаждение и добрые деяния в своем сердце, дабы Всевышний Аллах одарил нас молитвой правдивых и добродетельных, как изрек Всевышний Аллах: «Воистину, добрые дела удаляют дела дурные». В другом месте Всевышний Аллах изрек: «Поистину, молитва удерживает от беспутства и порицаемого». Однако мы видим, что некоторые люди, несмотря на то, что они молятся, все же совершают порицаемые действия. Ответ на это заключается в том, что они молятся, но без духа правдивости. Они бьются лбами о землю только по привычке и традиции, но их дух мертв. Всевышний Аллах не назвал это добрым деянием. В этом аяте Всевышний Аллах не использовал слово «ас-салат», а использовал слово «хасанат», несмотря на то, что они имеют одинаковое значение. Причина этого заключается в том, что это слово содержит в себе аллегорическое указание на красоту и изящество. Порицаемые поступки удаляет та молитва, в которой сосредоточены правдивый дух и признаки процветания. Такая молитва непременно удалит порицаемые поступки. Намаз – это не только сидение и вставание. Сердцевиной и духом намаза является та мольба, которая содержит в себе наслаждение и радость. Затем, говоря о том, как мы должны стараться достигнуть сути и цели намаза, Хазрат обетованный Мессия мир ему изрекает: все столпы намаза, киям, руку, саджда и када, все эти положения в намазе предназначены для того, чтобы достигнуть сути намаза.
И столпы намаза в действительности являются этикетом пребывания пред Аллахом. Человеку надо стоять пред Аллахом, и стояние тоже является одним из этикетов служителей Аллаха. Хазур поясняет, так что стояние в намазе тоже является признаком выполнения этикета пребывания пред Аллахом. Далее Хазрат обетованный Мессия мир ему изрекает, в положении руку, которое является второй частью намаза, когда человек склоняет голову, он показывает свою готовность к выполнению повеления. А саджда является проявлением совершенного выполнения этикета поклонения и совершенного состояния смиренности и уничиженности пред Аллахом, что и является целью поклонения. Хазур поясняет, когда человек совершает саджду, то он приводит себя в состояние крайней смиренности, покорности и уничиженности пред Аллахом. И это является целью поклонения. Хазрат обетованный Мессия мир ему продолжает, это является этикетом молитвы, который Всевышний Аллах установил для напоминания человеку и для того, чтобы тело человека тоже приняло участие в этом духовном процессе. Хазур поясняет, когда человек физически следует этому этикету, то его душа и вся его сущность следуют этому этикету. Сердце тоже должно совершать киям, руку, саджда и када. Хазрат обетованный Мессия мир ему далее изрекает. И кроме этого, для понимания этого духовного процесса Всевышний Аллах предназначил также и этот физический процесс. Если в этом физическом состоянии, которое является проявлением духовного процесса, проходящего внутри человека, только имитация, и он, подобно имитатору, старается избавиться от него, как от тяжелого бремени, то скажите сами, как можно получить от этого удовольствие и наслаждение. И до тех пор, пока он не получит удовольствие и наслаждение от этого процесса, как он может убедиться в истинной сути намаза. Хазур поясняет, он не может понять истинной сути намаза, потому что он не получил от него удовольствия и наслаждения. Далее Хазрат обетованный Мессия мир ему изрекает, и это произойдет тогда, как душа тоже будет находиться в состоянии полного смирения и уничиженности пред Всевышним Аллахом и припадет к его порогу. Хазур поясняет, так что душа тоже должна совершать саджду и должна совершать земной поклон пред Всевышним Аллахом, подобно тому, как совершает саджду земной поклон тело человека. И душа тоже должна произносить слова молитвы, которые произносит язык. И эти слова должны выходить из сердца. Хазрат обетованный Мессия мир ему продолжает. В это время человек обретает наслаждение, свет и успокоение. Я хочу еще больше разъяснить это состояние, когда человек становится человеком, после того, как он прошел многие этапы для того, чтобы стать человеком. То есть, когда он был каплей семени и даже еще до образования каплей, ей предшествовали различные компоненты, то есть разные виды пищи. То есть была пища разного сорта и вида. И затем из этой капли было несколько этапов создания ребенка, который затем стал взрослым человеком и потом стал пожилым человеком. Одним словом, все эти периоды, через которые он прошел в разное время, должны заставить его признать атрибут владычества Всевышнего Аллаха, и каждый момент этого процесса должен присутствовать в его сознании. И он может стать таким, что пред владычеством Всевышнего Аллаха он предстанет как воплощение состояния полной покорности, смиренности и уничиженности. Хазур поясняет, когда человек размышляет о том, как он родился, и через какие этапы он прошел, и как Всевышний Аллах взращивал его, только тогда он может думать о состоянии покорности и затем обретать состояние полной покорности.
Затем Хазрат, обетованный Мессией мир ему, изрекает: так что цель состоит в том, что наслаждение и удовольствие в намазе обретается посредством связи между владычеством Аллаха и полной покорностью человека. До тех пор, пока человек не считает себя ничтожным пред Аллахом или подобным ничтожному, он не может получать милости и свет владычества Всевышнего Аллаха. Хазур поясняет: если вы хотите получать пользу от милости Всевышнего Аллаха, то надо создавать в себе состояние полной покорности. А затем Хазрат, обетованный Мессией мир ему, изрекает: и когда это достигается, то человек обретает наслаждение высокого уровня, больше которого невозможно достичь. В этом состоянии душа человека становится совсем ничтожной, и она начинает течь в сторону Аллаха, подобно ручью. И кроме Аллаха она отстраняется от всего остального. Такой человек разрывает отношения со всем иным, кроме Аллаха. И тогда любовь Аллаха не сходит на него. В это время из-за соединения этих двух сил, одна из которых сверху – это владычество Аллаха, и снизу – это состояние полной покорности человека, создается бесподобное состояние. Хазур поясняет: когда устанавливаются такие отношения, то владычество Аллаха проявляется еще сильнее, и в состоянии покорности тоже появляется сила. И когда оба эти состояния соединяются, то, как говорит Хазрат, обетованный Мессией мир ему, создается бесподобное состояние, которое называется салат, истинная молитва. Хазур поясняет: это бесподобное состояние называется салат, истинная молитва, но создается благодаря владычеству Всевышнего Аллаха и состоянию полной покорности человека. Далее Хазрат, обетованный Мессией мир ему, изрекает: это является той молитвой, которая сжигает все грехи и создает свет и сияние, которые во время опасности и трудностей освещают путь богобоязненного человека. Хазур поясняет: она помогает человеку в качестве света и светильника, освещающего путь. Хазрат, обетованный Мессией мир ему, продолжает: и она также осведомляет и показывает ему всякий хлам, препятствия, о которых можно споткнуться, и всяческие колючки на его пути. Хазур поясняет: ему видны все грехи на этом пути. Затем Хазрат, обетованный Мессией мир ему, изрекает: и это является тем состоянием, о котором говорится в аяте: воистину молитва удерживает от беспутства и порицаемого. И это является тем состоянием молитвы, о котором говорится в этом аяте. И этот светильник находится в его сердце. И этот статус обретается благодаря полной смиренности, совершенной уничиженности, покорности и повиновению Всевышнему Аллаху. Может ли он думать о совершении греха, пребывая в этом состоянии? И в нем не может быть отрицания, его глаза не могут обращать внимание на дерзости. Одним словом, он получает такое удовольствие и наслаждение, что я не знаю, как описать это. Затем, разъясняя, что верующий человек, который обладает сильным чувством поклонения Аллаху, склоняется и должен склоняться только перед Аллахом, и ни в коем случае верующий не должен делать центром своих надежд и внимания что-то иное, кроме Аллаха, Хазрат, обетованный Мессией мир ему, изрекает: кроме этого, следует помнить, что истинный намаз обретается только посредством мольбы. Обращение с просьбами к кому-либо, кроме Всевышнего Аллаха, вызывает ревность у верующего человека и противоречит его чести, ибо этот статус принадлежит только Всевышнему Аллаху. Поймите, до тех пор, пока человек, будучи смиренным, не станет просить помощи у Всевышнего Аллаха, поистине такой человек недостоин называться истинным мусульманином и истинным верующим. Истинной сутью ислама является то, что все внутренние и внешние силы верующего человека должны припасть к порогу Всевышнего Аллаха.
Это подобно тому, как большой двигатель приводит в движение множество маленьких механизмов. Каким образом человек может признать божественность Всевышнего Аллаха, если его движения и паузы в каждом его деле не подчиняются двигателю великой силой? Только сказав «воистину я обратил лицо свое, будучи ханифом», всегда обращающимся к тому, кто создал небеса и землю, он может называть себя истинным ханифом. Несомненно, он будет мусульманином, верующим и ханифом, если его внимание будет направлено на то, что исходит из его уст. Однако тот, кто обращается с просьбами к кому-либо, кроме Всевышнего Аллаха, и одновременно склоняется ко Всевышнему Аллаху, должен помнить о том, что он является несчастным и никчемным человеком. Придет такое время, когда он не сможет склониться ко Всевышнему Аллаху как посредством слов, так и физически. Еще одной из причин оставления намаза и проявления лени является то, что человек склоняется к чему-либо другому, кроме Всевышнего Аллаха. Его душа и сердечные силы склоняются к этому, подобно тому дереву, ветки которого вырастают в сторону своего отклонения. В результате этого Всевышний Аллах зарождает в нем твердость и жестокость, которая превращает его сердце в лед и делает его подобным камню. Он становится подобным ветви, которая не способна повернуться в противоположную сторону. Таким образом, такая душа и такое сердце день за днем отдаляются от Всевышнего Аллаха. Просить что-либо у людей помимо Всевышнего Аллаха является очень опасным и сотрясающим сердце состоянием. Поэтому регулярное совершение намаза является очень важной вещью, дабы, во-первых, обрести твердую привычку совершения намаза и зарождения в своих мыслях склонности ко Всевышнему Аллаху. Затем, в результате окончательного разрыва всевозможных связей, со временем наступит такой момент, когда человек станет наследником одного особенного света и наслаждения. Я еще раз настойчиво утверждаю, что мне очень жаль, что я не смог найти слов, с помощью которых я сумел бы описать склонение к чему-либо помимо Всевышнего Аллаха. Ревность Всевышнего Аллаха возбуждается от того, что люди стремятся льстить и просить у кого-либо, кроме Всевышнего Аллаха. Ибо в этом случае человек начинает поклоняться человеку. В результате Всевышний Аллах отдаляется от него и отбрасывает его далеко от себя. Сейчас я попытаюсь объяснить это понятными для всех словами. Даже если этот пример не будет иметь полного сходства, все же он будет понятен для всех. Это подобно тому состоянию, когда человек не в силах удержать свою ревность, видя то, как его жена вступает в интимную связь с другим мужчиной. В этом состоянии человек приходит к мысли о том, что его порочная жена заслуживает только смерти. Такой же ревностью и страстью обладает божество. Поклонение и мольба принадлежат только ему. Ему не нравится, когда кого-то другого, кроме него, делают божеством. Так что поймите и хорошо запомните, что преклоняться перед чем-либо, кроме Всевышнего Аллаха, значит разрывать все свои связи с Богом. Намаз и исповедование единобожия становятся бесполезными, когда в них отсутствует ваша уничиженность, смиренность духа и покорное сердце. Ибо исповедованием единобожия на практике и является намаз. Затем, рассказывая о разных искушениях, которые возникают в намазе, Хазрат, обетованный Мессией мир ему, изрекает: искушения в намазе создаются только у тех людей, которые невнимательно совершают намаз. Посмотрите, когда человек стоит пред правителем, разве в его сердце бывает искушение? Хазур поясняет: когда раб стоит перед правителем, то в его сердце не может быть искушения. Он очень внимательно слушает его и постоянно думает только о том, что он дальше скажет, и в это время он не думает даже о себе. Таким образом, когда человек с чистым сердцем обращается к Аллаху и припадает к его порогу, то невозможно, чтобы сатана создавал в его сердце искушение. Затем, говоря о том, почему мы должны совершать и оберегать намаз, и о том, нужны ли наши молитвы Аллаху, Хазрат, обетованный Мессией мир ему, изрекает:
Всевышний Аллах является самодостаточным, и Он не нуждается в наших молитвах, а мы нуждаемся в молитвах. Надо понимать, что молитва намаз защищается не из-за того, что это нужно Всевышнему Аллаху. Всевышнему Аллаху это не нужно, потому что Всевышний Аллах является владыкой миров. И Он ни в ком и ни в чем не нуждается. И секрет этого заключается в том, что человек всегда хочет благополучия и ради этого просит помощи у Всевышнего Аллаха. И если человек устанавливает отношения с Аллахом, это является его благополучием. И если даже весь мир становится врагом этого человека и хочет уничтожить его, то он не сможет этого сделать. И Всевышний Аллах может ради этого человека пожертвовать тысячи людей. Говоря о том, как победили сподвижники святого пророка, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, Хазрат, обетованный Мессией мир ему, изрекает: «Для победы над сердцами нет лучшего меча, чем полная искренность. Они победили посредством таких вещей, а не только словами. В наше время нет света и духовности в лицах, и отсутствует глубокое понимание религии». Хазур поясняет: глубокое понимание религии и свет Аллаха, которых сейчас нет, обретается посредством совершения молитвы. Намаз в наше время совершается подобно освобождению от бремени. Затем обетованный Мессия мир ему продолжает: Всевышний Аллах не является несправедливым. Истина заключается в том, что в сердцах нет искренности. Деяния, которые совершаются только как следование традиции и по привычке, не приносят никаких результатов. Хазур поясняет: это является милостью Аллаха, что в общине есть много людей, которые совершают намаз с искренностью. Здесь Хазрат, обетованный Мессия мир ему, рассказывает об общем состоянии людей нашего времени, и это является для нас уроком и также предупреждением, чтобы мы размышляли об этом. Хазрат, обетованный Мессия мир ему, продолжает: «Никто не должен понимать, что я унижаю намаз. Та молитва, о которой говорится в Коране, является апогеем намаза. Если мы спросим у этих совершающих намаз, знают ли они перевод слов суры Аль-Фатиха, то мы сможем найти людей возраста 50 лет, которые не знают значения слов намаза и ее истинности, в то время как они обладают всеми мирскими знаниями. Для получения мирских знаний они прилагают все усилия и проявляют в этом усердие, но относительно религиозных знаний они проявляют такую невнимательность, что считают слова намаза подобными мантрам. Я даже могу утверждать, что вы не должны удерживать себя от того, чтобы обращаться к Аллаху на своих родных языках». Хазур поясняет: можно обращаться к Аллаху на языках урду, пенджаби, английском, то есть каждый может обращаться к Аллаху с мольбами на своем родном языке. Затем Хазрат, обетованный Мессия мир ему, изрекает: но при этом важно произносить слова Аллаха так, как Он научил нас. Не надо их менять. И также надо обращаться с теми мольбами, которые принято читать. Молясь Всевышнему Аллаху после произнесения молитв Корана и тех молитв, которые принято читать, человек может молиться о чем угодно на своем языке. Всевышний Аллах знает все языки и принимает молитвы на них. Далее Хазрат, обетованный Мессия мир ему, изрекает: если вы хотите создать в своих молитвах удовольствие и наслаждение, то обязательно какую-то часть мольбы произнесите на своем родном языке. В большинстве случаев видно, что молитва совершается подобно зарядке, а после намаза начинает молиться. Хазур поясняет: у мусульман не Ахмади в больших мусульманских странах принято быстро совершать намаз и после этого поднимать руки для мольбы. Хазрат, обетованный Мессия мир ему, продолжает: в этом чувствуется, что намаз является для них ненужным штрафом. Если бы у них была искренность по отношению в намазе, то они должны были бы понимать, что намаз является мольбой, которая совершается с полным смирением, искренностью и болью. Мольба является ключом решения великих проблем. И первым этапом для открытия двери милости Аллаха тоже является мольба. Совершение намаза только как следование традиции и по привычке не приносит никакой пользы. И вместо того, чтобы Всевышний Аллах принимал эти молитвы, Всевышний Аллах проклинает совершающих такие молитвы. Горе же тем, это сказано тем молящимся, которые лишены искренности и истинного понимания намаза.
Сподвижники святого пророка, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, были носителями арабского языка и хорошо понимали его. Но для нас обязательным является знать перевод слов намаза. И таким образом мы сможем создать наслаждение в наших молитвах, но эти люди думают, что это похоже на то, что пришел новый пророк, и он отменил намаз. Хазур поясняет, Хазрат обетованный Мессия мир ему говорит о тех людях, которые являются противниками Хазрата обетованного Мессии мир ему. И они утверждают, что когда он говорит о том, что надо обращаться к Аллаху с мольбой на своем языке, это подобно тому, что он принес новый шариат. Далее Хазрат обетованный Мессия мир ему изрекает, посмотрите в том, что Всевышний Аллах дает человеку возможность пребывать в молитве перед собой. Содержится благо для человека, а не для Аллаха. Он получает возможность представить свои мольбы перед Аллахом и может избавиться от многих проблем. Я удивляюсь тем людям, которые проводят свои дни и ночи, не зная, что существует их Бог. Хорошо запомните, что такой человек гибнет и сегодня, и завтра. Я хочу дать вам наставление об одном очень важном факте, и дай Аллах, чтобы это дошло до сердец людей. Посмотрите, жизнь продолжается, поэтому оставьте невнимательность по отношению к Аллаху и обратитесь к Нему с полным вниманием. Вспоминайте Аллаха наедине, чтобы Всевышний Аллах оберегал вас и был доволен вами и рад за вас. В одном месте Хазрат обетованный Мессия мир ему увещевает относительно того, что такое истинная молитва. Усердствуйте на его пути, и вы достигнете своей цели. Покаяние и истигфар являются средствами связи с Аллахом, поэтому надо обращать на это внимание. Всевышний Аллах не является скупым. Среди мусульман были такие люди, которые были приближены ко Всевышнему Аллаху, и двери Его благословения не закрыты и сейчас. Если вы обладаете повинующимся сердцем и совершаете намаз достойным образом и следуете нашему учению, то мы тоже будем молиться за вас. Помните, что наш путь является именно таким путем, который был у святого пророка, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, и у его сподвижников. В наше время пиры создали многие нововведения, и эти имитации и фазифы, которые они начали делать, нам не нравятся. Хазур поясняет, многие люди спрашивают, скажите нам о какой-то особой молитве или что мы должны делать для обретения довольства Аллаха. Основным является молитва, и каждому человеку надо совершать молитву с полным вниманием. Затем Хазрат обетованный Мессия мир ему изрек, основным в исламе является чтение Корана, размышляя над ним и поступать согласно тому, что в нем содержится. Совершать молитву достойным образом и обращаться к Аллаху с мольбами, полностью погрузившись в них. Так что намаз является тем, что приводит человека к вершине. Если есть намаз, то все есть. И та молитва, благодаря которой человек достигает вершины духовности, является такой молитвой, когда человек стоит перед Аллахом, и его сердце растворяется в любви к Нему. Затем, обращая наше внимание на совершение обязательных молитв и молитву тахаджуд, Хазрат обетованный Мессия мир ему изрекает, ансарам особенно следует обращать на это внимание. Если вы все свое внимание обращали к мирским делам, то что вы накопили для будущей жизни? Если все дыхание вашей жизни растрачено на мирские деяния, то что вы собрали для будущей жизни? Просыпайтесь специально для совершения намаза тахаджуд и совершайте его с любовью и страстью. По причине занятости трудно совершать срединные намазы, но удел дарует только Всевышний Аллах, поэтому намаз следует совершать вовремя. Иногда можно соединить вместе намазы Зухр и Аср. Всевышний Аллах знает о слабостях людей, поэтому Он позволил это. Однако нельзя совершать вместе 3 намаза вместе. Люди получают наказание на своей работе и в других местах. Они попадают под гнев правителей, но как было бы прекрасно, если бы они испытывали боль ради Всевышнего Аллаха. Это большая милость Всевышнего Аллаха, что Он открыл для нас путь совершенного вероубеждения посредством своего пророка, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, без каких-либо трудностей. Этого пути, который нам указан, в настоящее время решены многие богословы. Всевышний Аллах показал этот путь мусульманам Ахмади посредством Хазрата обетованного Мессии мир ему. Затем Хазрат обетованный Мессия мир ему изрекает, так что мы должны благодарить Всевышнего Аллаха за эту милость и благословение, и эту благодарность мы можем проявлять
посредством совершения благих дел с чистым сердцем, который совершается после обретения понимания правильного вероубеждения, и просить у Аллаха помощи, чтобы Он дал возможность оставаться на этом правильном вероубеждении и дал возможность совершать эти благие дела. В поклонение включается пост, молитва, закат и другие такого рода вещи. Сейчас подумайте, например, о намазе. Он ниспослан на землю Аллахом и не является продуктом человеческой деятельности. Святой пророк, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, сказал: «Прохладой моих глаз является молитва». Затем, разъясняя то, как единобожие становится совершенным, Хазрат обетованный Мессией мир ему изрек: исповедование единобожия проявляется совершенным образом только тогда, когда обретается понимание того, что его единая сущность является дарующей все желаемое и является лекарством и средством от всех болезней. Это и является значением слов «Ля иляха иляллах». Суфи понимает слово «илях» как «махбуб» – «любимый», «максуд» – «цель» и «мабуд» – «тот, кому поклоняются». Несомненно, это является истиной и правдой. И до тех пор, пока человек совершенным образом не следует этому, в нем не укрепляется любовь к исламу и его величие. И я говорю, обращая внимание на суть поминания Аллаха, что без этого человек не может обрести удовольствие и наслаждение от молитвы. Основным является то, что до тех пор, пока человек не освободит себя от нечистых взглядов, грязных мыслей, высокомерия и гордыни, и не обретет покорность и уничиженность пред Аллахом, он не может стать истинным слугой Аллаха. И для изучения способа обретения состояния полной покорности намаз является самым лучшим и самым высочайшим учителем. Я еще раз вам сообщаю, что если вы хотите установить истинную связь с Аллахом, то регулярно совершайте молитву. И совершайте молитву таким достойным образом, чтобы не только ваше тело и язык совершали молитву, а ваша душа и чувства преисполнились молитвой. Дай Аллах нам возможность, чтобы мы установились в исповедовании истинного единобожия, защищали свои молитвы и совершали свои молитвы с наслаждением, и всегда верили в своего истинного Творца, Всевышнего Аллаха, а не во всех иных измышленных богов. Мне стало известно, что в том месте, где организовано ежегодное собрание организации Ансаруллах общины Великобритании, невозможно совершать молитвы Магриб и Иша, потому что после определенного часа им надо освободить этот зал. Если это так, то собрание надо организовывать таким образом, чтобы все могли совершать намаз коллективно. И в будущем организации Ансаруллах надо проводить свои собрания в таком месте, где они могут совершать все 5 молитв коллективно. Дай Аллах, чтобы ежегодное собрание Ансаруллах прошло успешно, и дай Аллах, чтобы мы были поклоняющимися Ему слугами. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر